Здесь в обувь, в которой мы будем лазить, когда страна должна быть теплая. Разобрать комплекты своего снаряжения. В идеале я должен показать кратенько, как этим пользоваться, так как у нас курс молодого бойца сокращен в разы просто. Придется вам напрячься и освоить это достаточно быстро. Гробовая тишина. Вы же музыку наложите потом. Конечно. Драм н бейс. Не, они звенят как колокольчики, очень красиво. Что здесь карман доставать? Я думаю, что она вообще не предназначена. Я не шарф, ничего, это все открывается. Мы сейчас подойдем, просто пойдем, зайдем в лес, пойдем по тропе, по натропленной, под водопад. Под водопад. Под водопад. Поднялись вверх, потом вниз, ёбаный в рот. Умоляю, ну я все слезы выплакала. О! На коленях, только перед Богом, ты чё? Ты можешь попробовать начать, может тебе понравится. Коль! Ты представляешь, каких мне сейчас аватарок? Коля, Коль! Да, вот. Постарайся еще не мусорить. Тут профиль кажется сразу, что высоко. Ты не слышал? Я ничего не видел. Мне там на льду было страшно. Я верю. Давайте я про дырки покажу сейчас, что имел в виду. Алексей, как вам впечатление от этого выезда? Ужасно? Почему? Наши древние саги походов похожи на небыль. Но уже хорошо, не на краткий трезвон СМС. Там слова, как слова, там небес синева, там ночами заваренный чай не дает нам уснуть. Там гора, как гора, там река, как река. Мы вернемся с тобой сюда, повторить этот путь.